20 мая. Сегодня у нас, ну, не решающий матч. Вчера бы был бы решающий, сегодня уже не решающий. Просто за первое место в лиге. Балтика наша играет с Казанским Рубином. Вот, первая команда со второй командой играет. Мы вчера себе прописочку уже организовали. А сегодня просто Рубилов будет. Полный стадион. Так что... Вот. Сейчас стрелочка будет. Встречаемся с пацанами. И на шаттлы. Ну, сегодня, в принципе, все хотят победу, но будет нормальная ничья. Ну вот. Еще метров 300 и будет шаттлы. Фу, сегодня еще погодка, мама, не горюй. 23 градуса. Напомню, сегодня 20 мая. Фу, ну, оделся на вечер, но уже весь мокренький. Все на футбол. Ну, подходим к стадиону. Сегодня обещают 35 тысяч. У нас вот такая змейка. Прорвались. Ну, у нас вот такой праздник сегодня. Чуть прошел. Ну, вот этот, короче, логотип точно на банке. Светлый, а там пиксельный. Вот, они мы вот это как-то печатаете, вот такой. А вдруг это, а может? Просто Мы победили. Ага. Пьем водичку. Поднимаемся.
матче «Романтик». Короче, мы горим 1-0. $33 800. Ну все, мы продули. Ну, матч кончился. Все, красное трио, проиграли. Вот все красное. Все. Ну что, футбол отгремел. Матч был, конечно, шикарный. Пришел поздно ночью домой. Сегодня надо будет съездить на море. Либо Зеленоградск, либо Пионерский. День обещает быть жаркий. Уже сейчас 9:30 утра, а у нас на термометре 24. Ладно. Едем на Пионерский. А у них вот вся инфраструктура большая. Я люблю Пионерский. Тебе как этот вариант? В Пионерский приехали. А здесь так в тени прохладно. Всю дорогу у нас 24-26, а тут, наверное, градусов 18. Надо бабку согнать, с кем-то разговаривать. А, ты видел? Народ уже вовсю. Корешка какая. Решили здесь спуститься. Искали где. Ну тут так что-то вроде. Опа, надо было в дерево еще. — 21 мая. Солнечно, но ледяная вода. Да. Что у тебя блестит? Смотри, ноги, во, кожа. А. Ой, это, по-моему, шерсть. $120 один шарик мороженого. Конечно. Скоро лето, судя по лягушкам. Ну все, отлично, погуляли в Пионерском. Сейчас едем домой. Это, как говорится, настроение бывает двух видов. Зашибись и зашибу. Вот сейчас зашибись. Увидимся, ставьте лайки. Здоровья, мира и добра. Уезжаем. Хорошо. Заботились. Богатеи забором огородились от города. Ну или город богатей. Конечно, город. Спугнули только что журавлев. Журавлей. Журавлев. Чем мы спугнули? А вот самолет летит.